Представитель ДЛК Миша, есть вопросы? Представителю заявителя? Нет? Представители правительства, есть вопросы? Нету, да? Уважаемый судья, есть вопрос? Пожалуйста, Чинарский. Марат Бакаевич, я хотела уточнить по поводу дисциплинарного устава, да, о котором вы говорите. Можете ли вы сказать, суд в какой мере применил эти 10 суток? Они посчитали, что 10 дней, 10 суток – это срок на подачу жалобы в суд? Да, они его применили прямо в решениях, указывают как пропуск срока исковой давности. Дело в том, что когда мы все знаем, когда пропускается срок исковой давности, то судья больше ничего не должен мотивировать в своем решении. Но, как у нас бывает, страхуясь, они такой кавардак сделали в своих решениях. Они практически рассматривали все вопросы и потом в какой-то момент указывают пропуск срок исковой давности, и получается одним из основных таких мотивировочных их отказов это срок исковой давности, 10 суток. А он обжаловал в течение 20 дней. Практически это не всегда так бывает. Трудовые споры обычно обжалуются, успевают в конце уже, там, когда почти к подходу двухмесячный срок. Он практически сразу, и тем более он обратился, не мог сразу получить, перейдя в статус гражданского, он же не может рапорт писать, он обращается с заявлением, согласно закону, на заявление ему вправе ответить в течение 14 дней. Пока ему отвечали, подошел февраль, 7-8 февраля, и, естественно, этот срок 20-дневный, это был, даже 20-дневный был нереальный. А можете ли вот вы, как представитель Куланбек-Улу, сказать о том, как вы себе представляете механизм вообще наложения дисциплинарного взыскания? И эти 10 суток, о которых вы говорите, написано о том, что военнослужащий только может подать жалобу, да? Если бы, например, в случае не с председателем ГКНД, а, скажем, просто вышестоящему командиру, да, как написано там, вот этот срок, насколько я понимаю, охватывает и процедуру обжалования вышестоящему командиру, а потом еще и подачи в суд, возможно, да? Как вы понимаете этот механизм? Вся проблема состоит в том, что суды, не имеют, если истец не имеет на руках доказательственную какую-то базу, что его уволили и так далее, они не принимают и отказывают даже в принятии. Если бы хотя бы там оставили 10 суток, но привязали к тому, что с момента получения на руки приказа или с момента получения документов о том, что уволен, трудовую книжку, я понимаю, еще здесь человек как-то может сориентироваться. Получил после увольнения там, через 10 дней, 7 дней, но у него уже есть документы, доказательная база о том, что его уволили, и он смело может подать иск. А здесь, получается, его уволили, в связи с закрытостью этого ведомства, он обратился с заявлением, ему не предоставили какой-то документ, потом опять он обращается, и вот эти сроки проходят. Это вообще очень серьезная проблема для военнослужащих, там, органов МВД, и вообще нереальный срок. Хорошо, нет, понятен ваш ответ. Мергуль Субекова, есть у вас? Чинарская Бековна задала вопрос, но я хочу вопрос другой задать тогда. Вот в своей речи вы сказали по поводу статуса военнослужащих, правильно? Я имею в виду по пункту 91 дисциплинарного устава. Вы сказали, что военнослужащий, считающий себя невиновным, да? То есть вы предлагаете написать, скажем, в будущем законодателю или нормотворцу, чтобы военнослужащий, уволенный с рядов, или в каком формате? Вы по правовому статусу этих военнослужащих тоже у вас есть претензии, да? Правильно я так понимаю? Да, и если эту норму применить уже к уволенным военнослужащим, то законодатель, наверное, должен прописать в том числе уволенные военнослужащие. А если исходить из нарушенных прав и так далее, и как бы минимизировать это, то с момента получения приказа соответствующих документов о его увольнении.
А в суде по статусу военнослужащих были проблемы, когда он в процессе участвовал на процессах по данному вопросу, по которому вы сейчас рассказали? Дело в том, что я в судах этих не участвовал, но я ознакомливался бегло с решениями судов. Он заявлял о том, что он уже не является военнослужащим, но эти его аргументы не были приняты во внимание. Он пытался использовать трудовой кодекс на основании трудового кодекса. Понятно. Эмиль Юнош, пожалуйста, вопрос. Вы сослались на статью 20 Конституции, которая допускает в исключительных случаях для достижения конституционно значимых целей ограничения прав и свобод каждого. И который запрещает, в общем-то, введение ограничений подзаконными нормативными и правовыми актами. Да? На каком основании вы вообще пришли к выводу, что основания для увольнения, сейчас давайте в общем, да, рассматриваем, не потому что это касается военнослужащего, что это является вообще ограничением? Вопрос понятен, да? Почему вы решили, что основания, пускай даже предусмотренные законом, для увольнения того или иного работника, что это является ограничением прав и свобод? Я хочу пояснить свою мысль. Мы говорим не просто то, что увольнение ограничение, мы его часть первую соизмеряем с частью второй. В части первой идет перечень увольнения один, а в части второй по отношению к контрактникам идет исчерпывающий перечень. Поскольку идет исчерпывающий перечень, это как императивные нормы. Соответственно, подзаконный акт более низшей юридической силы. Он же не может противоречить части второй. В этом плане мы говорим, идет ограничение. В общем-то, ваш аргумент понятен, да? Но каким образом это относится к ограничениям, вот что я имею в виду. Тот факт, что, скажем, исчерпывающий перечень каким-то образом был отражен или, скажем, там, с вашей точки зрения расширен подзаконным нормативным правовым актом, почему вы приходите к мысли, что это является ограничением? Вот ваш аргумент, я просто имею в виду, вот этот ваш аргумент понятен. Но к этой же проблеме вы подходите еще и с другой стороны, которые, в общем-то, очень мало взаимосвязаны. Я поэтому хочу услышать от вас какой-то вот внятный ответ на вот это, с какой точки зрения, да, по-вашему, это является не только нарушением, скажем, иерархии, да, или соотношения тех или иных нормативно-правовых актов, а что это еще и является ограничением. То есть ограничением, которое принято в нарушении установленных Конституцией правил введения ограничений. Ограничением является в том плане, что положение подзаконный нормативный акт, он существенно увеличивает этот перечень и добавляется перечень, по основанию которого он был уволен, по не утрате доверия. Этого не было в законе. Это и явилось ограничением подзаконный нормативный акт. Спасибо. Есть еще вопрос? Один вопрос можно? Пожалуйста, еще помогу. Скажите, пожалуйста, вот вы сказали, что суды создали бардак при вынесении решения и исследовали другие обстоятельства, тогда как было видно, что срок был пропущен им, да? А потом в последующем вы говорите, что вы бегло ознакомились с решением суда. По Нет. каким основаниям приходится к выводу, что был бардак при вынесении решения? Потому что, ну как бегло, я прочитал я документ, когда читаю, ну не один раз приходится читать, потому что это серьезные как бы решения первой, второй, третьей инстанции. Я исхожу из того, что когда суд принимает производство и уже устанавливает, что истек срок исковой давности, и он берет это за основание, то уже дальнейшие основания не должны исследоваться. Как правило, они... Есть постановление Пленума Верховного суда, где пишется, что при рассмотрении гражданских дел о восстановлении на работе, если суд приходит к выводу, и суд, исследовав все
обстоятельства по делу. Исследуя все обстоятельства по делу, приходит к выводу, что причины пропуска давности являются обоснованными, он отказывает в иске. Суд должен исследовать все обстоятельства по делу и только лишь потом отказать в иске. Все, нет вопросов. Есть еще, коллеги, вопросы? Тогда у меня несколько вопросов есть. Вы поставили на предмет конституционности последний абзац статьи 31, части 1 статьи 31. Но при этом приводятся совершенно иные аргументы. И апеллируете тем, что часть 2 только распространяется на военнослужащих, состоящих на службе по контракту. Все-таки уясните, пожалуйста, в связи с чем вы ставите на предмет неконституционности последний абзац части 1 статьи 31. Я ставлю это на предмет неконституционности в том плане, что контрактники ставятся в неравное положение с военнослужащими неконтрактниками. То есть контрактники увольняются по исчерпывающему перечню, там 3 пункта, а неконтрактники идут 11 абзацев, и 12 абзац идет по иным основаниям. Хорошо, применительно к сотрудникам службы органов национальной безопасности. Все ли военнослужащие состоят на службе по контракту? Или есть разграничение, кто-то по контракту, кто-то без контракта? Вот этот вопрос я хотел сегодня и задать представителям ГКНБ, потому что я только То по есть слухам знаю, вы не в курсе, да? по слухам знаю, что сейчас в основном многих переводят на контракт. Я этот вопрос хотел сегодня задать. Хорошо, теперь по дисциплинарному уставу. Вы ставите также на предмет конституционности статью 91. Вы ставите на предмет конституционности последний абзац пункта 91. Но в то же время говорите о том, что эта норма распространяется только на военнослужащих, исходя из того, как написано понятие статус военнослужащего. Почему тогда в этом случае ставится на предмет конституционности последний абзац пункта 91? Если это относится только к военнослужащим, еще не уволенным с военной службы. Я понял ваш вопрос. Да, если посмотреть, то вроде бы можно оспаривать в простых судах, но сама правоприменительная практика сейчас такая, что они, как я уже сказал, вот в данном конкретном случае, они применили этот пункт статьи 91, и по моему мнению, в связи с тем, что она корреспондируется с 74 статьей. 74 статья, она дает перечень дисциплинарных взысканий. То есть увольнение как самый последний пункт дисциплинарного взыскания. Я думаю, в связи с вот этой корреспонденцией статей и правоприменительная практика такая идет. И поэтому мы вынуждены обратиться только в Конституционную палату. До Верховного суда они применили эту статью. Если я правильно понял, вы поставили на предмет конституционности в связи с тем, что в отношении лиц, которые были уволены, также применяется эта норма. Да, совершенно верно. Спасибо. Уважаемые стороны, есть еще вопросы к представителю заявителя? Пожалуйста, как вас... Сейчас, секундочку. Улан Бару? Улан, микрофон дай, хочешь? Сначала, пожалуйста, представьтесь, потом вопрос. Могу, да, говорить? Сейчас. Сейчас микрофон здесь. Запись же идет. Можно, да? Да. Пожалуйста, задавайте. Абдураимова Василия, представитель правительства. У меня вопрос по отношению решения судов. Представитель говорит неоднократно. Здесь по решению написано, что то, что не было оспорен первоначальный приказ от 26 мая 2016 года, в этой части вам отказано, то, что пропустили сроки. Не говорится о том, что вы последний, который вы обжалуете, приказ об увольнении,
это было рассмотрено в судах и приняли решение. Это верно? Нет, я сам лично читал эти решения, там конкретно указывается, пропущен 10-суточный срок исковой давности. Потому что вы заявляли в иске о восстановлении прежней должности. И здесь в решении суда написано, что так как вы не оспаривали первоначальный приказ от 26 мая 2016 года, так как срок в течение 10 суток вы можете обжаловать, вы не обжаловали, и в связи с этим вам в сроках отказано в этой части. А в остальной части иск был рассмотрен же. Нет, я об этом и говорю, что суды рассматривали все требования, но одним из оснований брали 10-дневный срок как Нет, вам пропуск не на срока исковой основании давности. этого отказали. Вам отказали иск, то, что вот не нашли обоснования. А и то, что вы 10 срок указываете, это вот применительно к приказу от 26 мая 2016 года. Можете в этой части уточнить? Вот судьям, чтобы не вводили в заблуждение. Вы говорите, иск не был рассмотрен. Я не говорил, что иск не был рассмотрен. Иск рассматривали по всем вопросам отказали, и одним из мотивов отказа был пропуск 10-дневного срока. Марат Бакаевич, сколько исков было подано? Я знаю, что он прошел 3 инстанции. Нет, сколько исков было подано? Я точно, Один только иск? точно, Или несколько исков? точно не могу Потому сказать. что, исходя из вопроса представителя правительства, получается, что несколько исков было. Возможно. Я не участвовал в этих судах, мне просто перед подготовкой дали на ознакомление, я уточнял эти вопросы. Ага, хорошо. Есть у вас еще вопросы? Спасибо. Присаживайтесь. Коллеги, нет больше вопросов? Спасибо, присаживайтесь.